Друзья, мы на канале Тигр, и сегодня мы поиграем в игру под названием 99 ночей в лесу. Я уже в нее играл на канале, ВК, вот, снимал. И сегодня я решил прожить больше, чем дней, у меня 27 дней, и мне надет кемпер классный какой-то. Вот, сейчас создадим комнату. И начнем, пожалуй, наше путешествие уже в лесу. Посмотрим, что у нас тут такое, все такое. Да. Моя задача спасти, получается, всех детей, ну и выжить 99 ночей в лесу. В принципе, все легко. Погнали. Вот, я уже заспавнился. Тут уже уголь даже есть. Вот. Правда, что-то я не вижу кнопка бега. Вот, все появилось. Давайте добудем дерево и один уголь. Сегодня хочу попробовать дожить до больше, чем 27 дней. Так, давайте попробуем уголь закинуть туда. Хотя уголь на всякий случай будет. Знаете, еще вот так вот. Просто деревяхи там лежат, просто тупо и все. Ночью карту построить обязательно. Первым делом. И на уголь потратил, ладно. Надо еще добыть еду. Сначала надо дерево, чтобы костер прокачать хотя бы до 3-го уровня. Сейчас у меня пока что 2-й. Так, и еще немножко нужно. Так. Ну, вот там я вижу сундук на детской площадке, но я сейчас туда не пойду. Сначала добуду дерево. Все-таки нужно сначала добыть дерево. Пока что. Вот, сейчас добыл уже дерево. Я еще хочу найти рубиновый сундук, это красный. Он самый крутой в этой игре. Я однажды, когда играл за кадром, видел этот сундук. Мне выпала бензопила. Так, сажай вот здесь. Лайфхак тут есть. Если посадишь 2 растения здесь, и они вырастут вместе, и можно будет рубить, и оно будет рубиться как одно дерево. Что-то много-то кушает костер дерево. Ну-ка, пойду все-таки на детскую площадку, посмотрю, что мне выпадет. Вот там еще уголь и старое радио. Берем. Мне сейчас с едой что-то решать. Болт. Берем. Так, что мне выпадет? Надеюсь, что-то крутое. Ну, это обычный сундук, самый, так сказать, дешевый. Открываем. Хороший мешок, отлично. Значит, у торговца возьмем хороший топор. А что у меня на этом? Из качели сальто делают. Ну, что они там делают? Сейчас покачаем себе, если можно. Тут у нас фонарики, но фонарики мне не нужны. Хотя можно покачаться? И нельзя. Нельзя? Нет. Ладно, идем на базу. Как кролик сейчас дороги одного зайца. Где он? Вот ты где. Ну стой. Так, вот 2 мяска. Все, идем. Отлично. Это вот сюда. Опа, олень. Олень, что ты сюда пришел? Уходи. Уходи отсюда. Вот это побежал. Он исчез. Ой, еще уголь берем. Нам еще все равно надо хороший топор найти. Поэтому нужно найти зайчью лапку. Пока я не наблюдаю здесь. Тут болт. А что это было? А, они мне зарядили фонарик. Все понятно. Зачем, правда, заряжают? О, наверное, чтобы было. Так. Вот еще заяц. Берем. Берем. Давай, на. Блин, опять нам сырь. Что ж такое-то? Вентилятор тоже берем. Волк. Но волк мне не надо.
Нужна шкура волка, правда. Давайте попробуем зарубить. На. На. Давай. Оп. У него тоже ничего нет, только еда. Как же не везет. Не везет, как лапка не выпадает. Гребаная. Давай, иди сюда, лапка. Мне нужна лапка. Ура, лапка. Пойдем отдадим торговцу, он как раз сейчас пришел. Лапка. На, лапку. Берем, конечно же, хороший топор. Потому что хороший мешок у нас уже есть. Так. Так. Еще Марсель. Так. Это металлолом. Это вот сюда. Ой, уголь! Куда уголь-то? Уголь вот сюда. А он не перегорит? Так. Кушаем. Так, снова зайца зарубим. Вот поскакал. Стой! Ура. Еще одна зайчья лапка. Зачем уже? Нужна шкура волка. Ну пока нету волка. Там какой-то домик. Давайте посмотрим, что там. У нас есть хороший топор. Так, тут еще один уголь. Еще один уголь. А, это шахта. Тут сундук есть. Давайте мы его тут откроем. Хоть бы не топор хороший. Ничего. А, понятно. Понятно. О, зато уголь нашли. Сейчас костер прокачаем. Большие города. Наверное, еще дерево добыть. Нужно бензопила, чтобы много дерева добыть. Такое большое. Сейчас такие вообще сколько они росли-то. Так. Вот. Теперь уже побольше. 4-й уровень. Куда нам сейчас заняться? Наверное, нужно добыть дерево, пожалуй, и... огонь прокачать до следующего уровня. Хотя можно и нет. Сначала можно из защиты начать. Я, значит, пожалуй, сначала сделаю защиту, потом буду добавлять костер. Говорю, там сарай сейчас есть. Может, приближается. Быстренько сходим в сарай и обратно. Там еще сундук, дерево какое-то странное. Так, open the door. Close the door. Все, бежим обратно. Да. Что это? Где-то глубоко в лесу. Олень тащится альфа-волка. Ну, вообще. Так, ладно. Сейчас не до них. У нас есть костер. Нам не страшно. Так, музыка заиграла дебильная. Где же заяц еще? Нужно зайц. Вот заяц там. Заяц прекратился. Это музыка дебильная. Я, пожалуй, пойду обратно, потому что что-то не так. Что-то тут нечисто, так сказать. Что-то тут нечисто. Вообще. Фух. Куча мяса мы приготовили здесь, короче. И тут еще у нас тут доска объявлений. Давайте добудем дерево, что ли, хотя бы. Так. Будем добывать пока дерево. Еще одна музыка какая-то странная. На 5-й день придет культисты.
Нам надо дойти, построить небольшую крепость. Мини-убежище, так сказать. Так, прокачаем. Теперь сделаем обязательно. Берем здесь. Металлолом надо. Сходим за металлоломом. Так. Металлолом. Вот там еще сарай. Домик какой-то. Сходим. Там наверняка металлолом есть. Хоть тут волк. Там канистра, тут волк. Все. Так, о, здесь продукты. А, цветы. Классика. А еще уголь. Еще один. О, а тут второй ребенок. Второй ребенок. Ну тут альфа-волки. Мне с ним пока не справиться. Тем более, мне даже нормального оружия нет. Нет, один пришелся таки со мной. Валим. Валим. Все, убежали. И еще один тут, блин. Да. Что ж такое-то? Так, мы добыли 2 канистры и 2 угля. Отлично, мы сейчас прокачаем до следующего уровня. Хватит, прокачаем до 5 уровня и будем дальше уже базу строить. Капец, он быстро жрет и мало это понимает дерево. По 1%. Да. Так, еда. Еда. Кушаем еду, которую мы добыли. Перекусываем. Надо будет еще добыть еду. Давайте с волка возьмем. Волк, иди сюда. Волк. На. Получи. На. С волком много падает. Но, правда, он обороняется и полжизни тебе. Пол хп дает тебе. Так. Ну, урон наносит, в общем. Это минус. Ну, это же волк все-таки. Интересно, в обновлении будет лиса? Интересно, было или нет? Пишите в комментариях, было ли лиса или нет. Вот. Осталось еще примерно 20 бревен и все. Что опять происходит? Да, малыш Дина плачет. Опять дурацкая музыка заиграла. Так, вот еще деревья. Так. Вот. Еще давайте возьмем дерево. Как я вообще рублю дерево? Не погоди. А в смысле? Что, день наступает? День наступил. А, чё? Это что за зомби? Это что за постапокалипсис какой-то? А просто тут лесу, а тут метеориты падают. Метеориты были разбросаны по всей карте. Капец. Что с этим лесом? Тут метеориты падают, лес. Олень бешеный. Давай, могу посадить здесь? Нет, я не могу здесь посадить. А что, прикиньте, из воды вылезает такое дерево. 4-й день. Так. Отлично, сейчас прокачаем уровень. Еще надо металлолом найти. Ты будешь атакован сегодня вечером. Идем искать металлолом.
Идем искать металлолом. Вот металлолом. Надо искать металлолом, короче. Посмотрим, что там на башне. Тут еще первый ребенка надо спасти. Уголь. Хотя еще уголь там. Так. Так. Вот сундук. Дайте мне копье, пожалуйста. Дайте мне копье. Фонарик, да вы издеваетесь, реально. Болт. Берем. Блин, кто тут вышку строил вообще? Какой бы там старая радио или микроволновка, пожалуйста. Да уголь, вы издеваетесь. Придется мне так обороняться. Тем более, да даже пострелять нечем. Да не пострелять, не пау. Так, ладно, ставим здесь. Будет типа защита. Ну, другого варианта нету, тем более еще кушать хочется. Давайте еду добудем. Хотя бы. Просто один болт принесли и все. Оп. Еще один зайц. И будем подготовиться к бою. Так. Давайте. Все, мы добыли. О, теперь на этаже ограждение появилось. Видите? Ограждение кирпичное у нас тут. Так. Мы, может, прокачаем до максимального костра, может быть. Дайте мне болт. Мне не хватит. Мне нужен еще один болт, либо что-то еще другое. Дайте мне болт. Блин, не успею. Все, ладно. Хотя бы что-то. Оп. Давай. Сейчас. Раз, два, три. Ночь наступит. Наступила. Олень бежит. Таинственная группа продвигается к вашему костру. Ну, здрасте, приехали. Хотя у них старый топор, а у нас новый топор. Еще бы копье было бы идеально. Олень пришел. Так. Что вы тут стали? Так, иди сюда. Иди. Я знаю один лайфхак. Вот пост. Иди сюда. Кыс. Иди сюда. Иди сюда. А они прозрачные. Ладно, мы здоровье установили. Да. На. Фу, ура. Аллилуйя. Одним топором мы выиграли двоих. Какие вы страшные, если честно, немножко. Приказываю сжечь. Ха-ха-ха-ха. Ломаем дерево. Думаю, прокачаю костер, пожалуй. До 5 уровня. Что еще выбросилось. Буду искать топливо. Другой смех пришел сегодня. Ну, пришел и пришел. О нет, сейчас не намокнут. Некоторые уже намокли.
Так, вы. Отправляйтесь вот сюда. Добыть шкуру. Погнали. Добываем шкуру волка. Как раз спасем, может быть, одного ребенка. Где он вообще находится? Фея, ты не видел ребенок? Иди сюда, волк. Все равно еда нужна. Блин, не выпала. Иди сюда, волк. О, не надо. Кусь-кусь. Не надо мне кусь-кусь. Так, доски высушились. Гора тут у меня. Давайте возьмем доски и подбросим в костер, чтобы не потух. Так, что у нас еще есть? Надо просто врубить до конца. Я не выживу с такими темпами-то. В команде проще, это честно. Но когда ты играешь 4 человек, то тебя то культисты на 5-ю ночь приходят в, так сказать, больше 4. А когда один вдвоем, ну, в принципе, так логично. Так, идем, значит, идем. Значит, давайте пойдем вот туда и атакуем волков ручных. Добудем шкуру волка. Шкура волка! Почему шкура волка не выпадает из волка? Ну да, здрасте. Забор покрасить. Шкура волка вообще не выпадает. А это что там? Лава. Лава. Кстати, кому нравится этот канал? Так, идем дальше. Кому нравится этот канал, пишите в комментарии. Ой. Как резко все тут это. Ага. Кстати, вы спросите, почему я играю в Roblox, ведь его запретили в России. А я отвечу вам, что я скачал VPN специальный из телеги. Если хотите, то напишите в комментариях, я не знаю, ну, может быть, ссылку пришлю, если как можно. Вот. И сейчас тут у нас проснулась сова. Как вовремя. В принципе, она не страшна, просто если не двигаться. Но если придет волк, то придется это убегать. В принципе, от меня больше всего... Меня больше всего пугает это козел, реально. Хоть его можно отвернуться, но он какой-то баран, честно. Реально. Да, но с костером беда. Давайте хотя бы костер прокачаем. Просто будут идти костер прокачивать. Да блин, а что ты удаляешься? А, то есть если зажмешь кнопку, то у тебя весь инвентарь. Вроде. Не знаю, как это работает, ладно. Так, что я могу скрафтить? Давайте это ветку скрафтить. И поставим где-нибудь вот здесь. Пусть растет морковка. Пойдемте поищем что-нибудь такое прикольное. Попутешествуем немножко. О, металл берем. Еще металл. Кстати, мы не сходили на дерево, где там есть... О, куча... О, там есть медклиник медицинская. Короче, тут куча волков. Так, господи, отстаньте от меня, что я вам сделал? Я так понимаю, вы от меня не останетесь. Да, господи, сколько тут волков!
Все, уходим. Да господи. Там еще культисты. Ладно, реально, вы сейчас издеваетесь, да? Все, оторвались от них. Уголь тут. Толще. Там канистры есть. Быстро. Все, я канистру забрал и убежал. Они даже ничего не поняли. Такие, а что происходит? Ой, волк в лаву упал. И побежал за мной. Что это какой-то дурачок бежит? Так, ладно, прокачиваем. Кушаем. Все скушали. Да. Да. У меня глюк. Все. Посмотрим, что там. Смотрим, что там. Что у нас там такое? Ну, нужно... Я вот сейчас цель поставила себе это качать до последнего уровня костер. И на этом будем заканчивать, потому что недолго. Думаю, не будем играть. Еще куча дел. Сегодня на больничный сел. Так, я вижу канистру, да блин. Спасите, помогите. Нашествие волков какой-то. Вы только посмотрите, это целая стая волков. Ночь еще приближается. Вы издеваетесь, я даже ничего не могу сделать быстрее. Фух, убежал. Убежал от них. Это кто? Да блин. У меня 1 хп осталось. Ой, ребята, не найдем, мне кажется, до конца с таким темпом. Я только металлолом собрал. Что там? Да, господи, я сейчас сам в проблеме, не только ты. Да блин! Что происходит? Что мне построить? Давайте циферблат. Вот сюда поставим. Карту нужно. Дерева не хватает. Идем за деревом. Что тут это здоровье быстро это, ну так сказать, пополняется. И жалко, что рубиновый сундук не попадается что-то. Там и бензопила бы была хотя бы. Так, карта. Берем, ставим. Так. Вот есть сундуки, которые я уже все забрал. Там это, тут это. Пойдемте погуляем, что ли. На карту будем смотреть. Следует что-то новенькое. Хочу дойти до границы. Что тут вообще происходит? День наступает уже. А, сундук. Кто не против, если я открою его? Волк, отстань. Да волк, задолбали! Вы задолбали уже приходить и вот так вот делать. Вы задолбали. Канистр там. И барьер. Хоть что-то уже радует. Берем бандаж, хилимся. Берем уголь. Вот, блин, нашествие волков, реально. О, золотой сундук. Ура, ну хоть что-то, ну наконец-то. Золотой сундук. Ну, немного золотой. Что это? Понятно. Схема защиты. А нафига, дайте мне какую-нибудь бензопилу, я бы всех бы зарезал бы это за бензопилой. А что происходит? Да,
Черт, ловушка. Я за углем пошел сюда. А не на ловушки попадаю. Я голоден. Я голоден. Я голоден. Я кушать хочу. Подождите. Я голоден, я кушать хочу. Ё-моё, капец, ничего не успеваю. Сундук. О, нет. Не-не-не-не. Фея, помоги, я голоден. Морковка. Кушаем. Ягодка. Кушаем. Зайцы, вы моя последняя надежда. Прости, зайчик, мне нужно кушать. Ты где? Стой. Ну, заяц, ну подожди, это ну. Что ты такой? Ура, ура, ура. Так. Все вроде. Покушай. Почему это не работает? Почему морковка нет? Скоро день закончится. Что мне еще построить? Давайте кровать построим. Вообще не знаю, зачем она. Пишите в комментариях, зачем она. Так, защита. Могу где угодно поставить защиту. А я могу раз поставить защиту? Класс. Вот, никто не будет не мешать. Вот тут будут проходить культисты. Они будут застревать здесь. А я такой пистолетом. Пау-пау. Так, а сколько я проследовал очень мало территорий. Сова где-то тут летает. Я хочу до конца костер прокачать. Первый раз в жизни. Так просто будем добывать дерево. Оп, оп, оп. Ой, мне капец, конечно. Пофигу. Я хочу по догонялке поиграть. Все, она улетела. Ладно. Осталось совсем немного. Всего лишь 20 уровней. Олень ушел. Теперь будет сова тут. О, ребята. Слушай, зачем ты сейчас пришел сюда в лес, а? Ходил бы лучше там. Не знаю. Привет, торговец. У тебя есть дерево? Топливо там, что-нибудь такое. Мне все поможет. Сегодня культисты придут, вы издеваетесь. Вот вы реально издеваетесь. Нет, вы реально издеваетесь, по-вашему. По-вашему, я должен как прокачать костер? А почему я не могу... Я все потерял. Где мои бревна? Которые я где-то потерял. Нет, вы реально издеваетесь? По-вашему, что? Блин, это провал. Хоть морковка выросла. Вот что-то радует. Все. Капец. Все, это капец. Реально. Я не прокачаю костер. Ну, блин, это так близко уже.
Так, вот они все бревна, которые уже мокрые. Все. Главное сейчас победить культистов. И все. Они там все уже высохли. Ура. Пять. 75. Ну хоть защита у меня есть теперь. Начинается. Ну, начинается. Сейчас я быстро. Ха-ха-ха. Я придумал очень хороший план. Ждем. Не буду здесь застревать. Пришли. Вот от начала этого надо убить. Что он меня может достать. Отлично. Вы тут с копнями, да? Есть. Трачу последний патрон на них. Ощутическим образом. Вообще чит. Я читер вообще. Я защиту поставил, я читер. Не, все-таки не успею. Все. Это не, конечно, база, ребят. Это база. Ребят, ну, наверное, надо на этом заканчивать. Я так думаю. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Жмите колокольчик, чтобы у вас было уведомления все. Вот. Пишите в комментарии, как вам эта игра нравится или нет. Побольше снимать или нет. Вот. Сегодня все. Культисты тут уже все спят. Давайте, кстати, их положим в кроватку. А чё? А чё? Давай. Стой. Так. Культист. Сейчас, подожди. Культист, стой. Все, иди спать. Все. Кроватку тут. В общем, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмите колокольчик. Ну а сегодня все. Всем пока и до скорых встреч.